Исповедуйся тебе, спаси согреших, согреших пред тобою, но ослаби остави ми, яко благоутробе. Ты, Господи, не закосни. Начну плакать и окаянного моего жития деяния, коли положу начало Христе нынешнему рыданию, но яко благоутробен дашь мне прегрешение оставление. Гряди окаянная душе с плотью твоею, зиждителю всех исповежься, и останися прочее прежнего бессловесия, и принеси Богу в покаянии слезы. Первозданного Адама преступлению поревновах, познах себя обнаженно от Бога и пресносущего царствия и сладости, и грех ради мои. Увы мне, окаянная душе, что уподобилась иси первие Еве, видела бы иси зле и уязвилась иси горце,
и коснулась Иси древа, и вкусила дерзостно бессловесные снеди. Вместо Евы чувственное мысленными бысть Ева во плоти страстный помысл, показуя сладкое и вкушая присно горького напоения. Достойный из Эдема изгнан бысть, яко не сохранив едину твою, спаси заповедь Адам, аж же что постражду, отметая всегда живоносные твоя словеса. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Присущная Троица, воединица поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь сми слезы умиления. Имени Христа и во веки веков. Аминь. Богородица надежды и предстательства тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими мя. С тобою мимо свою Христа потерей плотью пришедшего. Помилуй на Боже, помилуй меня. Подми небо и возглаголю земле, внушай глас кающийся к Богу и воспевающий Его. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вами, Боже, спаси мой милостивным Твоим оком и прими мое теплое исповедание. Согрешив паче всех человек, един согреших тебе, но ущедри, яко Бог спасе творение твое. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вообразив моих страстей безобразию, либо сластными стремлениями погубих ума красоту. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Буря злых обдержит благоутробней, Господи, но яко Петру и мне руку простри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Оскверних плоти мои я ризу и околях, еже по образу спасе и по подобию. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Омрачив душевную красоту страстей сластьми и всячески весь ум перст сотвори. Раздрах ныне одежду мою первую, южемист кази ждитель изначала, и оттуда лежу наг. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Облекокся в раздранную ризу южеистками, зми советом, и стыждуся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Слезы блудницы щедрее и аз предлагаю, очисти мя, спаси благоутробием твоим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Возрех на садовную красоту и прихстихся умом, и оттуда лежу наг и срамляюсь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Делаши на хребте моим всеначальницы страстей, продолжающие на мя беззаконие и. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Един
Именно тебя в трех лицах Бога всех пою, Отца и Сына, и Духа Святаго. Пречистая Богородица, Дева Едина, Всепетая, моли прилежно, во еже спастись оно. Господа, иногда Господь одождив, землю Содомскую прежде попали. На горе спасайся душе, яко желот он и всегор у гонца. Бегай запаление душа, бегай Содомского горения, бегай тление божественного пламени. Согреших тебе един аз, согреших паче всех, Христе спасе, да не презреши меня. Ты си пастырь добрый, взыщи меня, агнцы, заблудшего, да не презреши меня. О, милый Боже, помилуй меня. Ты си сладкий Иисусе, ты си Создатель мой, в тебе спасе оправдаюся. О, милый Боже, помилуй меня. Исповедуйся тебе спасе, согреших, согреших ти, но ослаби, остави ми, яко благоутробе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О Троице Единице Боже, спаси нас от прелести и искушений и обстояний. Именем и крестом и во веки веков. Радуйся, богоприятная утроба, радуйся, престоле Господень, радуйся, Мати, жизни нашей. Презреши создание Твои года не оставиши правосудие, аще един согреших, яко человек, паче всякого человека, человеколюбче, но имаши, яко Господь всех власть, оставляйте грехи. Приближается душе конец, приближается, и не родишь, и не готовишься, время сокращается, восстань и близь, при дверях судья есть,
яко сони, яко цвет время жития течет, что в суеме темся. Воспринял душе моя деяние Твое, я же соделала иси, помышляя иси, я пред лице Твое принеси, и капли испусти слез Твоих, рцы содерзновением деяния и помышления Христу, и оправдайся. Помилуй Боже, не быть житие греха, ни деяния, ни злобы, я же о спасе, не согреших умом и словом, и произволением, и предложением, и мыслью, и деянием согрешив, яко ин никто же когда. Отсюда осужден бых, отсюда припрен бых, а сокаянный от своей совести, и я же ничто же в мире нужнейше, судие избавите, моли мой и вече, пощади, избави и спаси мя, раба Твоего. Лествица юже виде древле великих патриарсих, указание есть душе мое деятельного восхождения, разумного восшествия, ощехощи же убодеянием и разумом и зрением пожите, обновися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Зной дневный претерпе лишение ради патриарх, и мраз ночный понесе, на всяк день снабдение творя, посый, труждайся, работай, да две же не сочетает. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Жены мне две разумей, деяние же и разум в зрении, Лию убо деяние яко многочадную, Рахиль же разум яко многотрудную, ибо кроме трудов ни деяние, ни зрение душе исправится. Слава Отцу и Сыну и Святому. Нераздельное существом, неслитное лице благословлю тебя, Троическое единое Божество, яко единоцарственное и сопрестольное, воспеваю тебе песнь великую, вышних троекратно песнословимую. Имени Христови во веки веков. Аминь. И рождающий, и тестующий, пребывающий обоюдо естеством Дева, рождейся обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающее, Бог иде же хочет, побеждается естества чин, творит Бог, елико хочет. Человека любче просвети молюся, и настави меня на повеление Твоя, и научи меня спасе, творите волю Твою. В нощи жити мое, мое приедох присно,
тьма ма бысь глубока мне мгла ночь греха, но я ко дне Сына спасе покажи мя. Помилуй Боже, Рувима, подражая окаянный осудей, беззаконный и законопреступный совет на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко отче ом. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исповедуюсь тебе, Христе Царю, согреших, согреших, яко прежде Иосифа, братья продавши, чистоты плод и целомудрие. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. От сродников праведная душа связася, продася в рабству сладкий, во образ Господен, ты же вся душе продалась еси злыми твоими. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, окаянной и неискусной душе, и не оскверняйся бессловесными стремлениями, присно беззаконную щи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ащи в рове поживи иногда, Иосиф, владыка Господи, на образ погребения и восстания Твоего, аж же что Тебе, когда сицевое принесу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя, Троица, славим единого Бога, свят, свят еси Отче, Сыне и Души, простое существо, единице, присно поклоняемое. Имени и присноли во веки веков. Тебе обличайся в мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева, Бог, создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Спаси очию моею из глубины воздыхания чисти приношу, вопиющий сердцем, Боже, согреших ти, очисти мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Уклонилась иси душе от Господа твоего, якоже Дафан и Аверон, но пощади, воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная тебе покрые. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко юнница душе рассвирепевшая уподобилась иси Ефрему, яко серна от тенец сохрани житие, вперивши деяние ум и зрение. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Рука нас Моисея воду верит душе, как, а может, Бог прокаженное житие убелить и очистить, да не отчайся сама себе, ащи прокаженное си. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица
есть просто нераздельно, раздельно лично, и единица есть естеством соединенно. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Утроба Твоя, Бога, набрази воображенно по нам, Его же, яко Создателя всех, моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Беззаконного, и отвергох заповедь Твою, яко во гресех произведохся, и приложих язвам струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен, Отце Боже. Тайное сердце моего исповедах Тебе, судию моему, вишь мое смирение, вижте скорбь мою, и вонми суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен, Отце Боже. Помилуй, Боже, помилуй. Саул, иногда яко погуби отца своего душе, ослята внезапу царству обрете, прослутию. Но блюди, не забывай себе, скотские похоти твоя произволивши, паче царства Христово. Помилуй, Боже, помилуй. Давид, иногда богатец, отцащи, согреши сугубо душе моя, стрелою обустрелен бых прелюбодейства, копьем же пленен бых убийства томлением, но ты сама тягчайшими делы, недугующий,
самоходными стремлениями. Совокупи, Давид, иногда беззаконию беззаконие, убийству желюбодейство, растворив покаяние, сугубое показа абия, но сама ты, лукавнейшая душе, соделала иси, не покаявшись Богу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Давид, иногда вообрази, списав яко на иконе песнь, юже деяние обличает, еже содея завы, помилуй меня тебе, бо единому согреших всех Богу, сам очисти меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная, единосущная, естество едино, светови и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой, прослави живот и животы, душе всех Бога. Имени и престоли во веки веков. Аминь. Поем тебя, благословим тебя, поклоняемся тебе, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила из единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли, селение небесное. Спаси, помилуй, воздвигни мой ум к обращению, прими мя кающегося, ущедриво пьюща, согрешил ти спаси, беззаконного, помилуй мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Колесничник Илия колесницу и добродетели вшед, яко на небеса, нашашися превыше иногда от земных, сего бо душе моя восход помышлял. Елисей иногда при милотелину, при отцу губую благодать от Бога, ты же, о душе моя, сия не причастилась и си благодати, за невоздержание. Иорданова струя первая, милостью иной Елисеем, стасюду и сюду, тут ты же, о душе моя, сия не причастилась иси благодати, за невоздержание. Соманитида иногда праведного учреди, о душе, нравом благим, ты же не вела иси в дом ни странно, ни путника, тем же чертога изринешь и вон, рыдающий. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Езиев подражала иси окаянная, разум скверный всегда душе, его же сребролюбие отложи поне на старость, бегай гиенского огня, отступивши,
злых твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальный Отче, Сыне собезначальный, Утешителю благий, Души правый, Слово Божие Родителю, Отца безначально Слове, Души живы и зиждей, Троице единице, помилуй мя. Милуй мя и присвони во веки веков. Ягод обращения, червленицы, пречистая, умная багряница, Иммануилова внутрь во чреве твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Струпися тело, оболезнися, недугой дух, слово изнеможе, житие умертвися, конец преддверих, тем же моя окаянная душе, что сотворишь, и егда приидет судья, испытати твоя. Моисеева приведохти душе миробытие, и от того всезаветное Писание, поведающее тебе праведное и неправедное, от них же вторые о душе подражал Иси, а не первые, в Бога согрешившие. Закон изнеможе празднует Евангелие, Писание же в тебе небреженно бысть. Пророцы изнемогоши и всеправедное слово, струпы твое душе умножишися, несущу врача, исцеляющему тебя. Нового прежвожду тебе Писание указание, вводящее тебе душе к умилению, праведному привнуй грешных же отвращайся, и у милостиви Христа молитвами же, и пощеньми, и чистотою, и говение. Христос вочеловечися, призвав к покаянию разбойники и блудницы, душе покайся, дверь отверзися, царство уже, и предвосхищают е фарисеи и мытари, и прелюбодеи кающиеся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос, вот человечися плоти приобщився, и вся илика суть естества хотением исполнил кроме греха, подобие тебе о душе и образ предпоказуя своего снисхождения. Помилуй меня, Боже. Христос, волхвы спасе, пастыри созва, младенец множества, показа мученики, старцы прослави, старые вдовицы,
их же не поревновало есе душе ни деянием, ни житию, но горе тебе, снегда будешь и судитеся. Постився Господний четыредесять в пустыне, последев залка, показуя человеческое душе, да не разленишися, аще тебе приложится враг, молитвою же и постом от ног твоих да отразится. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отца прославим, Сына превознесем, Божественную Духу, Духу верно поклонимся, Троице нераздельный, единица по существу, яко свету и светом, и животу и животом, животворящему и просвещающему концы. Град твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в тебе бы се верно царствуя, в тебе и утверждается, и тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Приходом и прочим Андреева и Бога у нас. Андрей, честный отче, треблаженнейший пастырь Укритский, не престай молясь о воспевающих тебя, да избавимся все гнева и скорби, и тления, и прегрешений безмерных, чтущие твою память верно. Исповедуйся тебе, спаси согреших, согреших пред тобою, но ослаби, остави ми, яко благоутробе.